오늘 강의는 내용이 좀 비슷한 강의이기 때문에 2시간으로 요약해서 마무리를 하겠습니다. Так как лекции сегодня, они похожие по содержанию, поэтому за 2 часа мы с вами справимся. 오늘 강의할 본문은 로마서 3장 23절이 되겠습니다. Ключевое писание сегодня Римлянам 3:23. Абсолютно невозможное, абсолютно возможно. 절대 불가능, 절대 가능입니다. Абсолютно невозможное, абсолютно возможно. 지난번 강의했는 내용들을 여러분이 다시 한번 조금 기억했으면 좋겠습니다. Хорошо было бы, чтобы вы себе напомнили лекции, которые были в прошлый раз. 다락방 전도 운동이 성경적 전도 운동이라는 것에 대한 근거입니다. Мы с вами говорили в первой лекции о основаниях библейского проповедования горницы. 그래서 그냥 우리가 뭐 다락방이라는 전도 운동을 한 게 아니고 이 전도 운동이 성경적 전도 운동이라는 분명한 근거를 여러분 갖고 계셔야 됩니다. То есть не просто библейское проповедование горницы, это проповедование, которое имеет основу из Библии. 그리고 이 전도 운동과 교회 부흥의 키는 목사다, 지도자다 이렇게 얘기했습니다. Во второй лекции мы говорили с вами, что ключом в движении проповедования и возрастания церкви является пастор. 그래서 신학교가 중요한 겁니다. И поэтому духовная семинария важна. 어떤 목사와 전도자를 키워내냐에 따라서 전도 운동과 교회 부흥은 되어지고 안 되어지고 합니다. То есть в зависимости от того, какой пастор взращивает учеников, будет получаться движение проповедования или нет, зависит. 세 번째 강의가 그러면 전도 운동이 다락방이라는 전도 운동이 안 되는 이유가 뭐냐? И третья лекция. Причина, почему не получается проповедование в горнице. 유일한 문제와 유일한 해답이라는 결론이 나지 않기 때문에 그렇다. Мы говорили о том, что потому что не увидели единственную проблему и единственный ответ. 유일한 문제와 유일한 해답이 여러분 있다면은 여러분과 제가 유일한 흐름 속에 있으면 되는 겁니다. То есть, если мы имеем единственный ответ и единственную проблему знаем, и имеем единственный ответ, значит, мы находимся в единственном течении. 그렇다면 분명한 유일한 전략과 방법이 보이고 나오게 되는 겁니다. И тогда мы увидим единственную стратегию, метод. 자, 이렇게 되면은 시대의 문제가 나오고 시대의 문제가 보이는데 이게 시대의 전도의 큰 밭이 되는 거, 밭이 되고 문이 되는 겁니다. И тогда шестая лекция «Течение эпохи и исцеление» увидим, что необходимо исцеление. 이거는 제가 이번에 여러분이 했는 강의지만은 제 신앙의 간증이고 어떻게 보면은 정인입니다. И это кажется, что вроде бы просто лекция, но на самом деле это мое исповедание веры. 그래서 시대의 문제 속에 하나님이 제게 시대의 전도 운동을 제게 하나님이 할 수 있도록 은혜를 주셨습니다. И поэтому в шестой лекции говорилось, что проблемы эпохи, относительно вот этих проблем Бог дал мне проповедование в эту эпоху. 그게 중독인데 특히
마약 중독이라는 시대의 문제를 하나님께서 보게 하셨습니다. А Бог дал мне увидеть проблему эпохи в наркомании, в зависимости. 그래서 하나님 은혜로 한 20년 정도 마약 중독자들을 만나고 또 그들과 함께 또 현장 속으로 조금 인도를 받아봤습니다. И поэтому в течение где-то 20 лет я выходила на эти места действия с наркоманами. 근데 이 사역을 하다 보니까 제 힘으로는 절대 불가능하다는 걸 알았습니다. И ведя служение, я понял, что моими силами это невозможно. 그러나 또 하나님이 하시면은 절대 가능하다는 사실을 알았어요. Но я осознал, что если это будет делать Бог, тогда возможно. 그래서 여러분 자신들을 여러분이 볼 때 나는 진짜 절대 불가능한 사람이구나 이렇게 깨달아지는 게 정상입니다. И поэтому, если вы, смотря на себя, думаете, для меня это невозможно, это нормально. 그러나 여러분 구원받은 자 맞다면은 하나님이 역사하시면은 안 될 게 없다 이렇게 믿어지게 되어 있습니다. И поэтому нужно верить, что если Бог будет действовать, тогда все возможно. 그래서 오늘 강의 제목이 절대 불가능, 절대 가능입니다. И поэтому сегодняшняя тема абсолютно невозможно, это абсолютно возможно. 에스겔서 37장 1절에서 10절을 보면은요. Если посмотреть книгу Иезекииля, 하나님이 에스겔을 골짜기 가운데 두셨습니다. Господь показал Иезекииле целое поле костей. 그들의 골짜기에 마른 뼈가 가득했습니다. Все это были сухие кости. 그때 하나님이 에스겔에 물었습니다. 이 뼈들이 너희 살겠느냐 물었습니다. И тогда Господь его спрашивает, а живут ли сии кости? 그때 만약에 에스겔이 살 수 있습니다. 이렇게 하면은 그는 좀 어떻게 보면은 허무한 소리입니다. Если бы он сказал «да», а живут, это могли бы быть просто пустые слова. 살 수 없습니다. 이 말은 불신앙입니다. Если бы он сказал «не живут», это неверие. 그때 에스겔이 이렇게 대답했습니다. Тогда Иезекииль ответил так: 하나님은 아십니다. 그랬습니다. Господь, ты знаешь. 마약 중독자, 알코올 중독자 사실 저와 여러분의 힘으로 취할 수 없습니다. Реально, от зависимых от алкоголя, от наркотиков мы своими силами оживить не можем. 러시아에 일어나고 있는 많은 문제들을 여러분은 해결할 수 없습니다. И многие проблемы, которые сейчас в России происходят, вы тоже не можете разрешить. 그 문제가 어디서부터 어떻게 왔는지 진짜 안다면은 여러분은 절대 불가능합니다. Но если вы будете знать как бы корень этих проблем, вашими силами это абсолютно невозможно. 그러나 복음을 알고 복음을 경험한 사람은 하나님이 하시면은 된다는 절대 가능을 여러분이 알게 돼 있습니다. Но если вы познали благую весть, Божье действие, вы тогда поймете, что если Бог будет действовать, то это абсолютно возможно. 그래서 제가 한 20년간 마약 중독자들과 또 마약 중독 현장을 조금 인도받게 되었습니다. И поэтому где-то 20 лет я получал руководство среди наркоманов. 그러면서 뮤지컬이라는 작품을 이렇게 만들어냈습니다. И также мы создавали такие произведения, как мюзиклы. 그래서 2011년도부터 뮤지컬을 가지고 전국과 세계에 공연을 이렇게 하기 시작했습니다. И с 2011 года мы начали создавать вот такие мюзиклы и стали выезжать и показывать их по всему миру. 근데 그 뮤지컬 하기 이전에 하나님이 제게 먼저 주신 미션이 있습니다. Но до того, как эти мюзиклы начать, есть миссия, которую Бог мне дал. 세 가지의 미션을 하나님이 제게 주셨습니다. Господь дал мне 3 вида миссий. 첫 번째입니다. Первое. 마약 중독이 마약 중독자들만의 문제가 아니라는 겁니다. То есть проблема, конечно, не только в зависимых от наркотиков. 마약 중독자에게 복음이 필요하지만은 모든 사람에게 복음이 필요하다는 겁니다. Конечно, им нужна благая весть, но благая весть нужна всем. 그래서 뮤지컬 작품을 만들면서 이걸 통해서
중독자의 이야기를 하는 것처럼 보이지만은 모든 사람이 중독자와 같은 문제 속에 있다라는 이야기를 하고 싶었습니다. Но мне всегда хотелось сказать, что когда даешь слово зависимым от наркотиков, это слово можно применить и для других, потому что оно относится ко всем. 그래서 저희 교회는 마약 중독자와 일반 성도가 함께 같이 예배를 드립니다. И поэтому наша церковь вместе богослужение проводит как зависимые от наркотиков, так и обычные люди. 그러니까 마약 중독자가 와도 저희 교회 성도들이 이상하게 특별한 사람으로 안 바라봅니다. И поэтому, когда приходят зависимые, наши верующие церкви, они не смотрят на него как-то странно. 그 마약 중독자의 문제나 내 문제가 같기 때문입니다. Почему? Потому что проблемы наркомана и мои проблемы, они похожи. 그래서 뮤지컬이라는 작품을 통해 가지고요, 제가 세 가지를 하나님이 제게 미션을 주셨어요. И поэтому вот через мюзиклы Бог дал мне 3 миссии. 모든 사람이 마약 중독자와 같은 문제 속에 있다. 그렇게 깨달았습니다. То есть я осознал, что все люди находятся в таких же проблемах, как и наркоманы. 그래서 마약 중독자 이야기를 하지만은 마약 중독자 문제가 영적 문제인데 모든 사람이 영적 문제 속에 있다. 이걸 말하고 싶었습니다. И мне всегда хотелось сказать о том, что, конечно, у них в первую очередь духовная проблема у наркоманов, но эта проблема относится ко всем. 그걸 하나님이 억수로 기뻐하신 것 같아요. И Бог радовался этому. 그래서 여러분 교회와 여러분 성도들이 이 눈이 안 열리고는 여러분 교회에 문제 가운데 있는 사람들이 와서 살아남기 힘들 겁니다. И важно, чтобы у ваших верующих в церкви открылись на это глаза, иначе им будет вместе в церкви очень тяжело. 그래서 교회는, 복음 가진 교회는 어떤 문제 가운데 있는 사람도 함께 같이 하나님 앞에 예배 드릴 수 있어야 됩니다. И поэтому, какие бы ни были проблемы внутри церкви, верующие должны все вместе уметь преподносить богослужение. 그 여러분 진짜 복음 가졌다면은 여러분 자녀가 이상한 문제 속에 빠졌다 할지라도 그걸 보고 답답해하지 않을 겁니다. И тогда, если вы находитесь в благой вести, если ваши дети даже попадут в какие-то странные проблемы, вы не будете блуждать. 단지 이 문제를 통해서 우리 자녀가 정말로 영적 문제 속에 있는 자신과 복음이 내게 필요하구나라는 걸 깨달을 수 있는 기회를 하나님 주신 거 아니겠냐 이렇게 생각이 들 겁니다. Тогда у вас будут такие мысли, что, может быть, Господь дает эту проблему, вот эту духовную, чтобы через нее Он осознал хорошо благую весть. 그 답이 안 나오면은 이제 부모와 자식 간에 갈등이 심해지겠죠. А если такой ответ родитель не придет, тогда взаимоотношения с детьми и родителями еще больше ухудшатся. 자식이 만약에 사고를 쳤다. Например, в аварию какую-то совершил ребенок. Или в 그러면 부모 происшествие попал. 입장에서 답답할 거 아닙니까? И, конечно, родителю будет жалко ребенка. 그러면 그런 어떤 문제 속에 서로 간의 갈등, 상처들이 서로 심해지겠죠. И тогда конфликты между родителями и детьми еще больше усилятся. 만약에 남편이 불신자다. Представь себе, муж, например, неверующий. 그러면은 그런 아들 문제를 통해서 남편에게 정말로 복음 전할 수 있는 기회도 될 수가 있는데 복음이 안 깨달아지면은 갈등과 문제가 심해지겠죠. И если в благой вести не увидят это глазами благой вести, конфликты еще больше будут между взаимоотношениях между ними. 그래서 제 개인적으로는 저희 교회 마약 중독자들이 와가지고도 모든 성도와 함께 같이 예배 드릴 수 있고 함께 인도받을 수 있었습니다. И поэтому у нас была такая атмосфера в церкви, что в церковь приходил наркоман, и он вместе мог участвовать в богослужении. 그리고 저희 교회는 이 일을 할 때 개척교회였습니다. И наша церковь, когда начала это служение, она была еще только недавно открывшейся церковью. 성도가 많지도 않았습니다. То есть не было много верующих. 그런데 목사인 제게 그리고 우리 교회 성도들에게 우리 교회가 해야 될 하나님의 시대의 미션을 깨달은 겁니다. Но Господь дал эпохальную миссию на нашу церковь, на меня, на пастора, что нужно делать. 수많은 목사가 있고
수많은 교회가 있는데 저와 우리 교회가 해야 될 미션을 찾아냈습니다. То есть есть много верующих, много церквей, но я нашел ту миссию, которую должен я выполнять. 그게 이 시대에 중독 문제, 특히 마약 중독에 대한 실질적인 도전을 우리가 하는 것을 우리가 언약으로 잡았어요. И поэтому мы хватились за это как за вызов, как за благодать, чтобы проповедовать зависимым. 그래서 우리 교회를 통해서 모든 교회가 그 교회만의 미션을 찾을 수 있도록 우리가 도전하자 이렇게 마음먹은 겁니다. И поэтому мы приняли такое решение, что все церкви бросим в этом вызов. 그 러시아에 있는 목사님들과 러시아에 있는 목사님들 모든 교회마다 여러분 교회만이 할 수 있는 미션이 분명히 있는 겁니다. Несомненно, вот в ваших церквях есть миссия, которую можете выполнять только вы. 여러분 가정에 특별히 만약에 장애인이 있거나 여러분 가정에 만약에 정신장애 있는 사람이 있다. 그거는 여러분 가정을 향한 하나님 시대의 메시지가 거기에 있는 겁니다. Если в вашей семье, например, есть инвалид или ребенок, который психически страдает, значит, несомненно, есть миссия на вашу семью. 그걸 못 찾아내면은 힘들지요. Если вы это не найдете, вам будет тяжело. 우리 가정은 왜 이래? Почему моя семья такая? 내 자녀는 왜 이래? Почему у меня ребенок такой? 다른 집 애들은 다 건강한데 왜 우리 집 자녀는 이렇지? А в других домах дети здоровы, почему у меня ребенок такой? 이런 것들이 어마어마한 상처가 되겠지요. А тогда это будет большой раной. 그런데 진짜 복음 가지고 있다면은 하나님이 내 자녀와 우리 가정에 이런 문제를 주신 하나님의 절대적 미션을 찾게 되는 겁니다. А если вы увидите Божий план, вы найдете миссию, которую Бог дал на вашу семью, на вашего ребенка. 그래서 하나님이 제게 나를 하나님이 목사로 그리고 우리 교회를 통해서 하나님이 시대에 하시고자 하는 미션이 뭐다 하는 것을 제가 찾아낸 겁니다. И поэтому я нашел миссию на свою жизнь, на свою церковь. 그러니까 러시아에 있는 우리 모든 목사님들과 전도자들이 그 러시아 속에서 여러분 교회만이 할 수 있는 그 미션을 분명히 찾아내야 됩니다. И поэтому пастора, служители должны найти ту миссию, которая именно подходит вашей церкви. 다락방 안에 교회가 많고 목사가 많습니다. А внутри 12 горницы много пасторов, много 그런데 церквей. 그 속에서 나야만 되고 우리 교회만이 할 수 있는 답을 제가 찾아낸 겁니다. И вот посреди всего этого нужно найти то, что я могу, то, что может моя церковь. 그 러시아 RTS에 있는 우리 모든 목사님들과 여러분 교회만을 향한 분명한 미션이 있다는 걸 아셔야 됩니다. Поэтому пастора, вот артист России, вы должны знать, что есть церковь, есть миссия на вас, есть миссия на вашу церковь. 세 번째입니다. Третье. 이 시대에 흑암 문화, 이 시대의 문화가 다 흑암 문화입니다. Культура этой эпохи – это культура тьмы. 이 흑암 문화에 우리가 실제로 뭐냐? 문화 싸움을 하는 겁니다. 문화 전쟁. И поэтому у нас, можно сказать, что идет культурная война на местах действия. 그거를 제가 이제 문화라는 걸로, 뮤지컬이라는 걸로 시대에 쉽게 말하면 도전한 겁니다. И поэтому через культуру, через мюзикли мы в эту эпоху бросили вызов нашей церкви. 특히 후대들을 위해서. Ради потомков. 우리 후대들이 다 흑암 문화에 다 빠졌기 때문에. Потому что все наши потомки, они впали в культуру тьмы. 이 시대의 문화라는 걸 가지고 실제로 후대를 살리는 문화 전쟁에 제가 뮤지컬을 가지고 제가 이제 도전하기 시작한 겁니다. И поэтому через мюзиклы мы начали бросать вызов вот в эту культуру тьмы. 이걸 두고 제가 기도하니까요. 하나님이 제게 가장 먼저 응답한 게 뭔 줄 아십니까? И я молился вначале за все это. И какой первый ответ Бог мне дал? 만남을 주셨습니다. Он дал встречи. 하나님이 이 일을 할 수 있는 만남을 하나님 제게 허락하셨어요. То есть Бог мне дал встречи, чтобы я мог выполнять эту работу. 이 만남을 통해서
제가 하나님의 시간표 계획을 제가 좀 보게 됐습니다. И поэтому через встречи я стал видеть Божье расписание, Божий план. 이 만남을 통해 가지고 하나님이 가장 원하는 게 뭔지 제가 깨달았어요. И через встречи я осознал, что больше всего желает Бог. 이 문화 전쟁을 할 수 있도록 하나님이 예비된 만남을 주셨는데 이 사람들을 먼저 치유해야 되겠구나 깨달았습니다. То есть, чтобы вести вот эту культурную войну, Бог дал мне встречи, но я понял, что вначале надо им дать исцеление. 그래서 여러분들이 뭔 중요한 일을 하려면은 그 일을 할 수 있는 사명자부터 훈련을 시켜야 되는 겁니다. И для того, чтобы вы могли вести вот это дело, в первую очередь нужно обучать предназначенных. 여기에 이제 중요한 시스템으로 가는 길입니다. Вот это и есть важный путь, чтобы стала вот эта важная система. 여기에 이제 중요한 시스템이 되는 거죠. То есть это становится важной системой. 그러니까 이 일을 하는 중에 한국 대학로에서 공연을 하고 있는 배우를 만나게 됐습니다. И получается, выполняя эту работу, мы также встретились с выдающимися людьми, которые в Корее занимаются театром. 그러니까 어릴 때부터 렘넌트로 자랐는데 전혀 자기하고는 상관없는 겁니다. То есть это человек, который с детства рос как ремнант. 그 공연이라는 걸로 한국하고도 서울 대학로에서 성공하려고 몸부림치던 그런 렘넌트였습니다. То есть был такой ремнант, который вот в этой сфере и продвигался в учебе, прилагал усилия, старания. 전혀 복음이 정리가 안 돼 있죠. Но в Благой Вести совершенно не был подготовлен. 그 복음이 정리 안 된 것만큼 세상적인 걸로 각인돼 있는 거죠. То есть Благая Весть не так в нем запечатлелась, как мирское. 그리고 실제로 뭐냐? 기도할 수 없는 상태입니다. И был в таком состоянии этот человек, что не мог молиться. 그러니까 생각과 마음에 틀린 상처, 상한 감정 이런 것들이 꽉 쌓여 있죠. А в сердце были раны, также надломленные какие-то чувства. 그러니까 이 복음의 말씀으로 편집되어 있지 않고 기도라는 걸로 전혀 설계되어 있지 않는 그런 렘넌트였습니다. То есть был такой ремнант, который словом не реконструировал свою жизнь и молитвой не проектировал. 그러니까 현장을 살릴 수 있는 디자인할 수 없는 상태예요. И такое состояние, что он не мог уже творить место действия, не мог выполнять какой-то там дизайн на месте действия. 오히려 현장 속에서 불신자들과 함께 어울려가지고 세상 문화 속에 빠져 있는 그런 렘넌트였어요. Вот такой ремнант, который наоборот с друзьями мирскими впадал в культуру этого мира. 그 친구를 제가 이 내용으로 제자부터 쉽게 말하면 치유하기 시작한 겁니다. И вот я, можно сказать, ухватился за него как за ученика, стал его воспитывать вот по вот этому содержанию. 그러니까 이제 그 친구 중심으로 이제 배우들이 이 흐름을 같이 타게 된 겁니다. И вот благодаря этому ученику все его друзья, которые тем же делом занимались, стали идти в одном направлении. 지금은 제가 아니더라도 그 친구 중심으로 이 친구들이 이제 뭐냐 문화라는 부분을 가지고 흐름을 이렇게 같이 타고 있습니다. И даже если я это не делаю, то уже в центре этого друга все движется, они работают все вместе вот в сфере культуры. 러시아에서도 또 여러분 교회에서도 한 사람부터 먼저 이렇게 치유할 수 있는 그런 실질적인 부분이 준비가 돼야 됩니다. Поэтому очень важно, чтобы вы были подготовлены в том, чтобы могли вот так исцелить одного человека. 그래서 제가 마약 중독이라는 현장을 통해서 실제로 제가요 하나님의 말씀을 제가 확인했어요. И также я утвердился в Слове Божьем относительно вот этого служения среди зависимых. 마약 중독에서 벗어나게 하는
키가 뭔지를 제가 알았습니다. И я понял, в чем ключ освобождения вот, наркозависимых. 마약 중독으로 갈 수밖에 없는 이 사람의 운명, 신분을 바꿔야 된다고 저는 확신했습니다. И я обрел такую уверенность, что нужно поменять их статус, поменять их вот это положение, что они не могут не идти вот в этой зависимости. 러시아에도 뭐 마약 중독, 알코올 중독, 도박 중독 많을 겁니다. А в России тоже много зависимых от алкоголя, от наркомании, от азартных игр. 러시아뿐만 아니고 모든 세계에 지금 그렇게 확산되어 있습니다. То есть это происходит не только в России, но во всем мире. 여러분 교회에도 이미 그런 사람들이 와 있을 수도 있습니다. И в ваших церквях тоже могут быть такие люди, могут прийти к вам. 그래서 앞으로 중독이라는 부분에 문제에 답을 주지 못하면은 전도운동 하기 힘들 거다 하는 생각을 합니다. И мне кажется, в будущем, что если вы не сможете вот таким зависимым людям давать ответ, проповедование будет тяжелым. 근데 중독 문제 가운데 있는 사람을 만나면 만날수록 절대 불가능해요. И когда вы с ним встречаетесь, вы убеждаетесь, что это абсолютно невозможно. 지금 중독의 문제 가운데 빠져 있는 사람들이 스스로 나는 안 된다는 생각을 해야 되는 게 어떻게 보면 정상이죠. И когда этот сам человек думает, что у меня ничего не получится, это для него нормально. 그러나 정말로 하나님을 만나고 하나님이 역사하시면 절대 가능 안 됩니다. Но если действительно он встретится с Богом, если Бог будет действовать, то это абсолютно возможно. 그래서 제가 이 마약 중독자를 통해서요, 실제로 뭐냐, 불신자 상태를 제가 확인한 겁니다. И через состояние зависимого наркотиками я убедился в положении неверующего человека. 여러분이 마약 중독뿐만 아니라 어떤 문제 가운데 사람을 탁 만나가지고 와도 진짜 그게 아니라 이런 문제로 올 수밖에 없는 하나님이 복음의 말씀이 메시지가 여러분 정리되는 게 최고 축복이에요. И когда вы встречаете не только зависимого от наркотиков, любого человека с любыми проблемами, вы можете дать ему ответ. У вас должна быть такая 그래서 이 подготовка. 마약 중독자가 실제로 뭐냐? 신분이 마약 중독으로 갈 수밖에 없는 신분이라는 걸 내가 확인했습니다. То есть я убедился, что у него такое положение, статус, что он не может не идти вот в этой зависимости. 그게 너희 아비 마귀에게서 났다. Это Иоанна 8:44. Ваш отец дьявол. 마귀의 자녀입니다. Он дитё дьявола. 그래서 신분을 바꿔야 됩니다. И поэтому необходимо поменять положение. 신분을 바꿔주지 않고는 안 되는 겁니다. То есть нельзя не поменять положение. 그러니까 당연히 신분이 마귀의 자녀니까 영적 상태가 어떻겠습니까? И положение дитё дьявола, тогда духовное состояние какое? 에베소서 2장 2절에서 3절입니다. Ефесянам 2:2-3. 세상 풍속을 쫓고 공중 권세자들을 따라서 갈 수밖에 없는 상태입니다. Состояние такое, что он следует князю господствующему в воздухе, следует за обычаем мира сего. 우상 숭배를 하고 종교를 섬길 수밖에 없는 영적 상태예요. То есть такое духовное состояние, что он не может не заниматься идолопоклонством и впадать в религию. 다른 말로 하면 귀신을 섬길 수밖에 없는 상태예요. То есть состояние такое, что он не может не поклоняться бесам. 그래서 점치고 굿하고 미신 섬기는 겁니다. И поэтому занимаются гаданием, производят какие-то обряды, суеверия. 그러니까 마약 중독자를 보면서 하나님의 말씀이 제게 실제로 뭐냐 확인됐다니까요. И поэтому, смотря на зависимых от наркотиков, я стал убеждаться в Слове Божьем. 그러니까 마약 중독자를 보면서 교회 안에 와 있는 성도를 좀 더 확실하게 말씀으로 볼 수 있게 됐다니까요. И поэтому, смотря на наркоманов, верующие церкви также видят конкретно это состояние. 그러니까 당연히 정신 상태입니다. Несомненно, его даже психическое состояние какое. 마태복음 11장 28절이죠. Это Матфея 11:28.
수고하고 무거운 짐을 지고 있는 겁니다. То есть он несет тяжелый груз и бремя. 특히 두려움 가운데 빠질 수밖에 없습니다. И особенно он не может не находиться в страхе. 그 정신병 환자, 정신적 고통을 당하는 사람의 특징이 첫째는 두려움입니다. Особенность психически больных людей – это страх, 불안입니다. беспокойство. 그리고 실제로 뭐냐? 의심, 염려입니다. А также это переживание. 두려움과 불안은 실제로 사단과 귀신을 여러분이 초청하는 겁니다. Когда вы переживаете, боитесь, реально вы приглашаете темные силы, 불안과 두려움, сомнения. 귀신이 역사합니다. То есть через вот это все действуют бесы. 하나님이 우리에게 주시는 마음은 두려움과 불안이 아닙니다. А Бог, какой нам дает сердце? Это не беспокойство и страх. 이게요, 이제는 뭐 시기, 질투, 원망 이러고 갑니다. И все это переходит на зависть, 그리고 실제로 ссоры. 비교식 속에, 피해식 속에 열등감에 시달립니다. И также человек начинает страдать от идеологии того ущербности, что он что-то недополучил. 그러다가 잠자지 못하는 불면증까지 오게 됩니다. Страдает от бессонницы. 그러다 이게 이제 우울증으로 갑니다. Чувство неполноценности, депрессия. 그러다가 이제 환청, 환상, 듣기고 보이게 됩니다. Также у него слуховые галлюцинации и также визуальные. 귀신이 보이고 이제 나중에는 귀신 들리는 상태까지 가버립니다. То есть он начинает видеть бесов, а потом уже такое состояние приходит, что он сам становится одержимый бесами. 그래서 저는 마약 중독자들과 함께 생활하면서 실제로 뭐냐? 하나님의 말씀을 저는 확인했어요. И поэтому, живя вместе с такими людьми, я убедился в состоянии неверующего человека. 자, 이런 속에 있다가 어느 날 육신 문제가 오는 겁니다. И человек вот так живет, и однажды к нему приходят физические проблемы. 사도행전 8장 4절에서 8절입니다. Деяния 8, 4, 8. 실제로 마음과 생각이 이제 귀신에게 잡히는 거죠. То есть уже реально мысли, сердце схвачено бесами. 마음과 생각이 귀신에게 잡힌 상태에서 뭔가 집착되는 겁니다. И так как схвачены бесами, поэтому он на чем-то зацикливается. 이래가지고 어느 날 몸이 안 좋아서 병원 갔는데 불치병이고 암입니다. И потом он заболевает, приходят к нему какие-то болезни, которые врачи не могут исцелить, или рак. 어느 날 경제 문제가 계속 옵니다. Однажды он сталкивается с экономическими проблемами, с постоянством, 사람 문제가 계속 와요. проблемы с людьми. 그러다가 뭔가에 이제 집착하다가 결국은 중독 상태가 되는 겁니다. Он на чем-то, получается, зациклен, и потом приходит состояние зависимости. 자, 이때쯤 되면 이제 사람들이 뭔가를 찾아 헤맵니다. И вот в таком состоянии человек такой, как рассеянный, блуждает. 이 문제가 올 수밖에 없는 눈에 안 보이는 중요한 부분은 모른 채 드러난 문제만 이제 해결하려고 막 몸부림칩니다. И люди только тогда, вот когда уже вот эти проявившиеся проблемы в нем, начинают видеть его проблемы и прилагать какие-то усилия. А то, что невидимо, не видят. 마약 중독된 오래된 상태에서 그 문제를 해결하려고 몸부림치는 사람들은 잘 알 겁니다. И я знаю, что люди стараются как-то разрешить это. 경찰도 필요합니다. Уже и милицию вызывают, 교도소도 필요해요. и в тюрьму сажают этого человека. 근데 그 사람들을 교도소 집어넣는다고 해결되는 건 아니거든. Но проблемы не решаются от того, что он пойдет в тюрьму. 병원도 필요합니다. А больницы тоже нужны. 정신과 약도 필요해요.
Также лекарства, которые выписывают психиатры, тоже нужны. 근데 병원과 정신과 약으로 해결되는 게 아니거든. Но больницами, вот этими лекарствами специальными не разрешается проблема. 그 문제가 영적인 데서 왔기 때문에. Почему? Потому что эта проблема имеет начало духовное. 영적인 문제로 와진 문제를 육신적인 인간적인 어떤 약이나 인간의 어떤 노력으로 해결될 수가 없는 겁니다. И вот эти духовные проблемы невозможно разрешить каким-то лекарством, человеческими способами. 그래서 해결하려고 하면 할수록 더 심해집니다. А чем больше человек пытается их разрешить, тем они больше усиливаются. 자, 이러다가 결국은요, 죽음을 맞이해요. И так вот человек живет и умирает. 저는 마약하다가 죽는 사람 많이 봤거든요. Я видел много людей, которые занимались наркотиками и умерли. 저는 알코올에 중독돼가지고 결국은 죽음으로 가는 사람 많이 봤거든요. Много видел, которые умерли от алкоголя. 마약 중독자들도 고백합니다. И наркоманы, они исповедуют так. 결국은 교도소에서 죽거나 병 걸리가 죽거나 해결 안 된다고 알고 있습니다. Они знают, что проблемы их не разрешатся, что в результате они просто умрут в тюрьме или в больнице. 마약을 계속하면 결국은 자기 몸에 이미 질병이 건강이 문제가 오게 돼 있습니다. Потому что когда человек принимает наркотики, обязательно потом приходят физические проблемы. 그 제가 마약으로 실제로 죽는 사람을 봤거든요. Поэтому я видел людей, которые умерли от наркотиков. 간암이 걸렸어요. То есть у них, например, рак печени. 근데 본인이 마약 실천하다가 죽고 싶다 이런 이야기했어요. Но они даже говорят, я хочу умереть, принимая наркотики. 그 간암 걸린 상태에서 병원에 입원해 있는 상태에서 마약을 계속하다 결국은 죽었어요. То есть получается, даже в больнице находясь, даже болея раком, они там принимают наркотики и вот так умирают. 그러니까 사람의 힘으로 절대로 안 된다는 걸 내가 확인했어요. Я поэтому убедился, что человеческой силой это вообще невозможно. 절대 불가능해요. Это абсолютно невозможно. 결국은요, 죽으면 끝이 아니고 지옥 가는 겁니다. И поэтому человек умирает, и на этом не конец, он идет в ад. 그 영혼은 영원하기 때문에 영혼은요, 영원한 지옥으로 가는 겁니다. Так как его душа, она вечна, поэтому она идет в вечный ад. 그러나 죽으면 끝이 아니죠. И на смерти все еще не заканчивается. 여러분의 영혼이 여러분의 몸을 빠지는 걸 보고 죽음이라고 그러잖아요. А смерть – это когда ваша душа выходит из плоти, называют смертью. 그 영혼은 영원한 겁니다. Душа, она вечная. 그 영원한 영혼이 영원한 지옥에서 영원히 고통당하게 됩니다. И вот эта вечная душа в вечном аде вечно страдает. 그게 지옥입니다. Вот это ад. 결국은 죽으면 끝이 아니고 죽으면은 영원한 지옥에서 영원한 고통을 당합니다. То есть получается, на смерти все не заканчивается, теперь в вечном аде вечно страдает. 그러다가 예수님 재림 오시겠죠. И потом Иисус придет второй раз. 그러면 그 사람 육체는 무덤에 묻혀 있겠죠. А его плоть, она похоронена в земле. 예수님 재림 오실 때는 그 죽은 육체도 부활합니다. И когда Иисус придет второй раз, тогда воскреснет и эта умершая плоть. 그 영혼과 그 육체가 함께 영원한 지옥에서 영원한 고통을 당하는 겁니다. И вот эта воскресшая плоть вместе с этой душой вечно будет мучиться вот в этом вечном аду. 여러분이 정말로 이걸 안다면은 여러분 가장 가까운 사람들에게 복음을 말하고 그들을 쉽게 말하면은 구원받도록 도와야 되는 겁니다. И если действительно вы в это верите, знаете об этом, тогда тем людям, которые находятся рядом с вами, вы должны говорить благую весть. 그러니까 구원받아 놓고도 실제로 구원받은 축복이 어떤 건지 구원받지 않으면 안 되는 게 어떤 상태에 있는지를 모르니까 말을 못하는 겁니다. И чтобы он получил спасение. Но если не знаете состояние человека, который живет, оставив Бога, умирает, оставив Бога, вы ничего сказать, конечно, ему не сможете. 이게 후대기까지 가는 겁니다. И вот эта проблема, она переходит потомкам. 고린도전서 10장 20절에서 21절입니다. 1 Коринфянам 10. 마태복음 27장 24절입니다. Матфея 27-24.
후대기까지 이게 계속 되물린다는 겁니다. То есть передается и детям эти проблемы. 영원히 못 빠져나와요. И человек вовеки не может из этого освободиться. 이걸 보고 운명이라는 겁니다. Это называется судьба. 절대로 못 빠져나와요. Он не может выйти. 제가 이거를 마약 중독이라는 문제가 있는 사람한테 하는 말씀을 확인했다는 거죠. И поэтому я убедился в этом слове, смотря на наркоманов. 자, 그럼 이 사람들을 어떻게 우리가 치유해야 됩니까? А как мы можем исцелить таких людей? 치유의 순서와 내용입니다. То есть получается порядок и содержание исцеления. Второе. 절대로 다른 건 안 됩니다. Ни через что другое не получится. 신분을 바꿔야 되는 겁니다. Нужно поменять его статус, положение. 죽어 있는 자의 영적 상태를 바꾸지 않고는 절대로 안 되는 겁니다. То есть если он мертвый, вы его духовное состояние не поменяете, ничего не получится. 신분을 바꿔야 돼요. Нужно поменять его статус. 자, 신분을 바꾸려면 어떻게 됩니까? Что нужно, чтобы поменять статус? 하나님 만나야 돼요. Он должен встретиться с Богом. 그 죄로 와지는 저주에서 해방받아야 돼요. Он должен получить освобождение из этого проклятия греха. 길이 우리에게는 없어요. И нет другого пути для нас. 그래서 하나님이 길을 주신 겁니다. И поэтому Бог дал путь. 이 길은요, 다른 길이 없어요. Нету правильного пути. 하나님 만날 수 있는 길이라 해야 돼요. Это должен быть путь ко встрече с Богом. 그리고 뭐냐, 저주와 재앙에서 해방시킬 수 있는 길이라 해야 돼요. То есть это должен быть путь, который освобождает от греха и проклятия, 마귀에서 빠져나올 수 있어야 돼요. от рук дьявола. 이 세 가지를 해결하지 않고는 절대로 뭐냐, 신분을 바꿀 수 없어요. Если вот эти три вещи не разрешить, невозможно поменять статус. 절대로 뭐냐, 운명에서 못 빠져나와요. И судьбы-то этот человек ни в коем случае не может выйти. 여러분의 신분을 못 바꾼다니까요. Потому что не может поменять свое положение, статус. 저는 지금 아프가니스탄에서 실제로 뭡니까? 어마어마한 짓기 말하면 재앙이 지금 터졌잖아요. Вот сейчас ужасные беды произошли на Афганистан. 지금 탈레반이 지금 아프가니스탄을 지금 엄청나게 지금 쉽게 말하면 죽이고 있잖아요. Получается, сейчас там действуют вот талибаны и очень много страданий доставляют. 거기 있어가지고는 안 되는 거죠. И ничего не получится своими силами. 거기서 빠져나올 수 있는 길이 뭡니까? Какой путь быстрее выйти из этого? 일단 거기서는 카불 공항에서 그래도 비행기 타고 다른 나라로 가면 삽니다. Конечно, для тех людей сейчас, если они смогут сесть на самолет и улететь в другую страну, то это будет у них путь жизни. 그렇다고 해가지고 아프가니스탄이라는 그 사람의 국적 신분은 절대로 안 바뀝니다. Но все равно, несмотря на это, они не поменяют свой статус, что они афганистанцы. 망명해가지고 국적은 바꿀 수 있습니다. Конечно, есть возможности поменять статус, 그러나 영적인 신분은 절대로 못 바꿀 수 있습니다. можно каким-то образом поменять, но духовный статус поменять невозможно. 정말 그들은 뭐냐, 하나님 만나야 되는 거예요. И поэтому они должны по-настоящему встретиться с Богом. 그래야 죄로 와지는 저주를 해방받습니다. И тогда получат освобождение от вот этого проклятия, которое 그래야 눈에 안 보이는 마귀에게서 빠져나옵니다. доставляет им столько страданий, они освободятся от рук 다른 сатаны. 말로 영적인 치유, 영적 신분이 안 바뀌고는 절대로 뭐냐, 운명에서 해방이 안 됩니다. То есть если не поменяется духовное состояние, не будет статус, то ничего не получится. 좀 더 다른 말로 말해볼게요. Давайте другими словами это выразим. 저와 여러분의 진짜 문제가 뭡니까? Какая у вас истинная проблема, настоящая? 저와 여러분의 모든 문제의 근본이 뭡니까? А что является основой всех наших проблем? 하나님 떠난 문제입니다. Это проблема того, что оставили Бога. 아프가니스탄의 문제가 뭡니까? Проблема Афганистана в чем? 러시아의 문제가 뭡니까? А проблема России в чем? 하나님을 떠난 겁니다. То, что оставили Бога. 하나님 아닌 것을 하나님이 믿고 있는 우상 숭배의 문제입니다. Это проблема идолопоклонства, что верят в то, что не является Богом.
그래서 그들의 죄 문제입니다. И также проблема грехов их. 그 죄는 사람을 죽이고 잘못한 게 죄가 아닙니다. А грех – это не то, что что-то неправильно сделал, убил человека. 하나님이 계시는데 하나님 떠나고 하나님 안 믿는 게 죄입니다. А грех – это то, что Бог есть, но ты оставил Бога, не веришь в Бога. 그래서 인간은 죄인입니다. И поэтому люди грешники. 그래서 인간은 자기 생각, 자기 마음에 원하는 대로 살아갑니다. И поэтому люди живут по своим мыслям так, как они хотят этого. 그럴 때 눈에 안 보는 마귀가 그 사람을 장악하는 겁니다. И поэтому дьявол невидимыми глазами захватывает этого 그런데 человека. 지금 탈레반, 아프리카탄의 문제는 눈에 안 보는 사단의 역사예요. И поэтому вот эта проблема талибанов – это проблема действия невидимого сатаны. 탈레반의 문제도 아니고 아프가니스탄의 문제도 아니고 눈에 안 보는 저 영적 문제예요. То есть это не просто проблема талибанов, Афганистана, это проблема невидимая, это духовная проблема. 그 복음 없어서 와진 결과예요. Это результат того, что нет благовестия. 그래서 저기에 뭐가 필요한지 여러분 보여야 돼요. Поэтому мы должны видеть, что им необходимо. 미국이 어마어마한 무기와 어마어마한 걸 원조해줘도 해결이 안 돼요. И как бы Америка, например, в этом не помогала, оружием и так далее, проблема не решится. 복음이 필요한 거예요. Им необходима благая весть. 그 길이 그리스도입니다. Этот путь есть Христос. 그래서 예수가 그리스도다 이 말은 보통 말이 아니에요. И поэтому вот эти слова, что Иисус есть Христос, это необычные слова. 아니 마약을 끊으려고 하고 마약에서 치유되는데 예수 믿으란 말이냐. Что 이래 нужно, 알아들을 수 있겠죠. человек может понять, что нужно верить в Иисуса, чтобы получить освобождение от зависимости. 마약 문제가 영적 문제다 이 말이에요. Проблема наркотиков – это духовная проблема. 모든 성도들의 개인의 가정에 일어나는 문제가 영적 문제에서 왔어요. И все личные, семейные проблемы, все это в ваших семьях пришло от духовной проблемы. 그래서 그리스도가 필요한 거예요. Поэтому необходим Христос. 그래서 그리스도라야 돼요. Поэтому должен быть Христос. 그래서 그리스도란 말이 무슨 말인가를 진짜 깨달아야 되는 겁니다. Нужно по-настоящему осознать, что такое Христос. 신분을 바꿔요. Нужно поменять статус. 조금 더 다른 말로 영적 상태부터 바꿔야 돼요. То есть, другими словами, поменять духовное состояние. 영적 상태를 바꾸지 않고는 절대로 해결 안 되는 겁니다. Потому что если не поменять духовное состояние, не разрешится эта проблема. 그러면 당연히 오는 게 뭘까요? И тогда что придет естественно? 정신 상태가 치유되게 됐습니다. Тогда психическое состояние получит исцеление. 생각과 이 마음이 쉽게 말하면 이제 치유받기 시작합니다. Тогда мысли и сердце получат исцеление. 생각과 마음의 키가 상처입니다. И ключ к мыслям и 여기 душе – 전부 다 это 뭐냐? раны, 뇌와 연결돼 있어요. потому что все это имеет связь с мозгом. 그래서 영적 치유부터 되져야 되고 영적 치유되는 것만큼 뭐냐? 정신 치유가 일어나게 돼 있습니다. Поэтому нужно в первую очередь получить духовное исцеление. Чем больше человек будет получать духовное исцеление, тем больше приходит психическое исцеление. 그래서 내가 마약이 문제가 아니구나. Поэтому я говорю, что это не проблема наркотиков, 내 영적 문제가 문제구나. а проблема, самая главная проблема – это духовная проблема. 내 친구가 내게 마약을 준 게 아니고 눈에 안 보는 사단이 친구를 통해서 마약이란 걸로 나를 멸망으로 몰아갔구나. То есть не просто друг мне предложил наркотики, а сатана через друга привел меня к погибели. 그러니까 친구에 대한 미움과 원망도 안 하는 거죠. И тогда не будешь роптать на друга, ненавидеть его. 안 그러면 틀린 거 다른 것에 생각과 마음이요. 잡혀가지고 평생 극하다가 삽니다. А иначе в таком неправильном будут схвачены мысли сердца и будешь жить в это неправильное понимание. 그러니까 당연히 뭐냐. 영적 상태가 바뀌어야 영적 싸움이 가능한 거예요. Нужно поменять духовное состояние и вести духовную брань. 영적 싸움을 안 하니까 육신적인 싸움을 하는 거죠. Так как не ведем духовную брань, поэтому ведем брань с плотью. 그러니까 생각과 마음이 계속 쉽게 말하면 눈에 안 보이는 거에 잡혀요. И поэтому мысли и сердце схвачены невидимыми глазами. 한마디로 말하면은 이제 뭐냐. 기도가 뭔지 기도할 수 있도록 바꿔야 되는 겁니다. То есть нужно теперь поменять свое состояние, чтобы ты мог молиться.
자, 그 다음에 따라오는 게 이제 몸이고 육신입니다. И следующее, то, что следует, это тело, плоть. 여러분의 몸은 영혼과 육신이 쉽게 말하면 정신이 같이 있습니다. И ваша плоть находится вместе с вашим духом, душой. 그 당연하게 영적으로 잡혀 있지, 생각, 마음이 집착돼 있지, 안 좋은 마약 몸에 계속 집어넣지 이러니까 건강이 안 좋을 수밖에 없습니다. То есть это все связано, и поэтому имеешь неправильные мысли, потом принимаешь вот эти наркотики, начинает плоть страдать. 그리고 교도소 계속 왔다 갔다 하는데 일이 정상으로 되겠습니까? И ты туда-сюда ходишь в тюрьму, и будут ли получаться нормально дела? 그리고 만나는 사람이 전부 다 거기에 관련된 그런 쪽의 사람만 만나니까 일이 제대로 안 되지요. И потому что встречаешься с такими же людьми, и поэтому дела хорошо не идут. 그 실제로 뭐 마약 갖고 있다고 해서 마약 버린다고 해서 그 사람이 쉽게 말하면 치유됩니까? Если просто выбросить наркотики, что-то человек исцелится, 솔직함으로 마음에 상처만 더 받지요. реально он только раны получает. 나를 생각한다고 해서 내가 가지고 있는 마약을 버린 거, 당신 마약 안 하도록 마약을 버린 거 도우려고 한 거지만은 실제 그 사람은요, 마음과 생각에요, 상처가 남을 수도 있어요. То есть ты взял, например, хотел ему помочь, выбросил наркотики, а он, наоборот, из этого еще может раны получить. 그러니까 가지고 있는 거를 마약을 버린다고 해가지고 해결되는 것도 아니에요. То есть то, что он имеет, если это выбросить, не значит, что разрешится проблема. 억수 아까워하고 있는데요. Скажет, жалко, 돈이 어마어마하게 날아갔는데요. столько денег ушло. 그 사람에게서 실제로 그게 뭐냐? 계속 생각이 막 나는데요. И потом это постоянно будет в мыслях оставаться этого человека. 그 어떨 때는 막 그 마약을 버린 놈이 막 원망스럽고 막 마음에 미움도 생기는데요. И поэтому он из-за этого начинает роптать, ненависть в сердце появляется. 그러니까 그게 해결책이 아니라니까요. Это не разрешение. 순간적으로는 그 사람을 마약에서 안 하게 할 수는 있을지 몰라도 실제로 뭐냐? 그게 그 사람의 진짜 해결책은 아니다 이 말. То есть, конечно, кратковременно он не принимает наркотики из-за этого, но это не является разрешением проблемы. 그러니까 진짜는 해결책은 그 사람이 실제로 뭐냐? 마약이 나하고 상관없으시도록 이 사람을 살려야 되는 거거든요. И поэтому, вне зависимости от наркотиков, от его, нужно ему помочь. 자, 그러면은 어떤 내용으로 영적인 쉽게 말하면 상태와 이 사람의 정신 상태와 몸을 쉽게 말하면 살릴 수 있겠습니까? А каким методом можно оживотворить его духовное состояние, психическое, плоть? 그 내용은 어마어마하게 많지만은 여러분이 메시지 흐름을 타는 사람이라면 간단하게 알아들을 수 있어요. Конечно, там много чего есть, но вы, так как идете в течение слова, вы это очень просто поймете. 7대 여정이랍니다. 7 путешествий. 요 내용을 다음 시간에 한 명의 중독자 한 사람을 실제로 뭐냐 치유의 여정으로 가게 만드는 메시지를 여러분이 정리하고 다음 시간에 마무리하도록 하겠습니다. На следующей лекции, взяв пример одного человека, я объясню вам это. 잠깐 기도하고 10분 쉬었다가 다시 만나겠습니다. Давайте помолимся, 10 минут отдохнем и продолжим. 하나님 감사합니다. Господь, я благодарю Тебя. 우리 RTS 학생들이 정말로 러시아와 전 세계의 문제가 영적인 문제임을 깨달아는 은혜가 있게 하옵소서. Господь, дай благодать, чтобы осознали, что духовную проблему. 그래서 다른 것이 아니라 오직 그리스도가 되도록 주의 성령께서 역사하여 주옵소서. И дай осознать, что ничем другим, но только Христом возможно исцеление. 그리스도 안에 모든 것 다 있음을 알게 하시고 Господь, дай осознать, что во Христе есть все. 그 그리스도 안에서 메시지가 정리되게 하시고 И благослови, чтобы упорядочили Слово во Христе. 그 말씀으로 러시아 살리는 역사 일어나게 하시고 Благослови, чтобы этим словом могли оживотворить Россию. 먼저 교회 안에 제자들과 일꾼을 치유하는 역사부터 일어나게 하옵소서. Благослови, чтобы происходило действие, чтобы в первую очередь 예수님의 이름으로 исцеление 기도하옵나이다. получали верующие церкви. Во имя Иисуса Аминь. Христа молимся. Аминь. Recording stopped.
예수님께서 지금 탄식하시고 계시는 현장입니다. То есть сейчас такое место действия, когда Иисус Христос как бы воздыхает, смотря на это место действия, сопереживает. 전 세상은 지금 중독 현장에 빠져 있는데 그 현장을 살릴 수 있는 일꾼이 없음을 보고 탄식하시는 주님의 모습입니다. То есть мы видим образ Иисуса Христа, когда Он сопереживает месту действия, потому что, как говорится, делателей нету. 주살 것은 많은데 주살 일꾼이 없다고 말씀하고 계십니다. Жатвы много, делателей нету. 그래서 지금 우리 RTS에서 여러분이 준비할 것입니다. Это Матфея 9 глава. И поэтому в РТС вы должны подготавливаться. 정말로 사람 일꾼을 준비해야 됩니다. По-настоящему нужно подготавливать людей, работников. 예수님이 말씀하셨어요. И Иисус сказал, 너희를 부른 것은 너희와 함께 있게 하며 또 보내사 전도하며 귀신을 넣어쫓는 근세도 있게 하려 하십니다. 그랬습니다. сказал, что призвал, кого сам хотел, чтобы выходили на проповедь, чтобы исцеляли, чтобы быть вместе с ними в первую очередь. 그래서 예수님은 일꾼부터 쉽게 말하면 부르셨습니다. То есть в первую очередь Иисус призвал работников. 마태복음 10장 1절에서 42절입니다. Матфея 10, 1, 42. 이 현장은 12 사도들을 훈련시키는 현장입니다. То есть это место действия, когда Он воспитывал 12 апостолов. 누가복음 10장에도 똑같은 현장이 나옵니다. В Луки 10 главе мы можем увидеть такое же место действия. 이거는 사도 어떻게 보면 목회자라면은 여기는 70인 중직자를 준비하셨습니다. То есть если во втором пункте он, получается, апостолов сращивал, пастырей, то в третьем пункте здесь уже говорится о работниках 70, это лидеры простых верующих. 이 사람들이 마가다라파에 모인 겁니다. И вот эти люди собрались в горнице Марка. 그리고 사도행전 13장 1절 3절 보니까 전 세계를 살릴 선교사가 이제 파송되는 현장입니다. Это Деяния 1 глава и Деяния 13 глава. Это когда стали уже отправляться миссионеры по всему миру. 그래서 결국 로마서 16장 1절에서 20절에 로마 복음화의 중요한 제자들이 생겨나게 된 겁니다. И Римлянам 16 главе с 1 по 20 стих говорится о важных работниках, которые встали для евангелизации Рима. 이 사람들의 특징이 뭘까요? И какая была особенность этих людей? 정말로 예수님이 그리스도라는 사실을 깨달은 사람들입니다. Это люди, которые по-настоящему осознали тот факт, что Иисус есть Христос. Матфея 16:16. 마약 중독자는 너무나 많습니다. Очень много наркоманов 알코올 중독자도 많죠. и много алкоголиков. 그 사람들 가운데 정말로 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다는 고백을 하는 자가 나와야 됩니다. И среди этих людей должны выйти те, которые по-настоящему исповедуют, что Господь, Ты Христос, Сын Бога Живого. 이 사람들이 사실 어떻게 보면 사명자입니다. И вот такие люди, можно назвать их предназначенными. 또 그보다 더 중요한 게 있습니다. А есть еще более важное. 누가복음 9장 23절에서 25절입니다. Луки 9, 27, 신앙 23, 25. 하나님 은혜로 То есть по Божьей благодати исповедовали, имели такое исповедание. 그러나 정말로 동기 없는 자는 그렇게 많지 않습니다. Но людей, которые без мотивов, немного. 정말로 동기 없는 사람. То есть это люди, которые не имеют мотивов. 복음 외에는 다른 동기가 없는 사람. То есть люди, которые не имеют других мотивов, кроме благой вести. 누구든지 나를 따르거든 자기를 부인하고 자기 십자가를 지고 나를 따를 것이라 했습니다. То есть тот, который действительно последует за Господом, неся свой крест. 그리스도는 고백했는데 자기 동기 야망 가득한 사람이 있습니다.
И Господь Иисус говорил об этом, что много людей, наполненных своими желаниями, похотями. 그 성경에 나오는 일꾼들의 특징은 뭐냐? 진짜 올바른 신앙 고백 속에 뭐냐? 동기 없는 사람이었어요. Поэтому вот эти работники, о которых в Библии говорится, это те, которые имели правильное исповедание и не имели мотивов. 그리고 우리 다락방 단체도 수많은 사람이 왔다가 자기 동기 충족이 안 되면 다 떠납니다. И поэтому много людей приходило в деноминацию горницу, но потому что не осуществлялись их мотивы, они уходили обратно. 빌립보 1장 20절에서 21절입니다. Филиппийцы 1 глава, 20-21 стих. 그리스도가 종기된다면 나는 죽는 것도 좋다. 이런 사람입니다. То есть есть такие люди, которые готовы умереть ради Христа. 남이 알아주고 안 알아주고 상관없이 그리스도가 종기된다면 나는 죽는 것도 유익하다. То есть для меня жизнь Христос и смерть приобретение, вне зависимости от того, люди признают или нет. 네 번째입니다. И четвертое. 빌립보 3장 1절에서 21절입니다. Филиппийцам 3, 1, 21. 다른 모든 것은 배설물이다. А все остальное это ссор. 그리스도가 존귀케 되게 한다. Но самое драгоценное это Христос. 위에서 부르심의 상을 따라간다. Я следую почести высшего звания во Христе Иисусе. 이전 것은 잊어버리고 표대를 향해 달려간다. Древнее прошло, теперь все новое. 정말로 이런 간증을 할 수 있는 사람이 진짜 사명자입니다. Вот человек, который и может вот так засвидетельствовать, это действительно предназначенный. 이 사람들에게 분명히 일어나는 게 있습니다. И есть то, что происходит в жизни таких людей. 첫 번째입니다. Первое. 하나님의 언약이 성취되게 되어 있습니다. Завет Божий свершается. 하나님의 언약이 뭡니까? 그리스도 아닙니까? А что такое Божий завет? Это Христос. 이 그리스도의 복음의 말씀이 시점이 뭐냐? 여러분에게 이제 성취되기 시작해요. И вот это слово благой вести Христа, оно начинает в вас свершаться. 다시 말하면 언약을 딱 가지고 있는 사람입니다. То есть это люди, которые имеют завет. 하나님의 언약은 지금도 성취되고 있거든요. А завет Божий, он совершается и сейчас. 그러면 여러분에게 분명히 뭐냐? 21가지의 삶이 여러분에게 딱 응답으로 오게 됐습니다. И тогда 21 аспект жизни благовестника приходит как ответ в вашу жизнь. 그 여러분이 만약에 지금 21가지 삶이 뭐지? 이래 묻는다면은 여러분 아직까지 말씀의 흐름을 안 타고 있는 사람이죠. А если вы до сих пор не знаете, что такое 21 аспект жизни благовестника, значит, вы течению слова не следуете. 창세기 3장, 6장, 11장, 사도행전 13장, 16장, 19장, 불신자 상태 6가지. 12가지 문제. 12 проблем человека. Это Бытие 3, 6, 11, Деяния 13, 16, 19 главы и 6 состояний неверующего человека. 이거를 사도행전 1장 1절에 그리스도 하나님 나라 성령 충만으로 뒤바꾸는 겁니다. Вот все это должно поменяться на Деяния 1 глава, 1, 3 и 8 стих. Христос, Божие Царство, наполнение Святым Духом. 갈보리산 체험입니다. И должно поменяться на завет Голгофы. 감람산 체험입니다. И на завет Елеонской горы. 마가 다락방 체험입니다. И испытание горницы Марка. 그러면 여러분에게요 분명히 나와요. И тогда обязательно будет результат. 당연한 게 보여요. Вы увидите естественное. 저 사람이 저럴 수밖에 없는 당연한 게 보인다. Что этот человек не может не быть таким. Вы увидите естественное. 그러면 이제 필요한 게 보이지. Вы увидите, что необходимо. 그러면 절대적인 게 나오는 겁니다. И абсолютно. 그러면 여러분에게요 일심, 전심, 지속이 되게 돼 있어요. И тогда вы сможете быть единым сердцем, следовать всем сердцем и с постоянством. 그러면 오직 유일성 재창조가 나와요. И тогда придете ответ только единственности нового сотворения.
이때부터 여러분이 24, 25 영혼이 되죠. И тогда сможешь наслаждаться благословением 24 часов, 25 и вечности. 이걸로 이제 한 개인을 각인 뿌리 체질을 뒤바꾸는 겁니다. И вот это все, оно меняет запечатленное корень и сущность. 21가지의 삶입니다. Вот это и есть жизнь, 21 аспект жизни благовестника. 그걸 보고 카버넌트가 И это и есть завет. 정말로 여러분과 제게 언약 안에 있다면 그 언약이 저와 여러분의 삶을요 이렇게 뒤바꿉니다. То есть если мы будем в завете, завет вот так будет менять нас. 그러니까 중독자, 불신자에서 복음받은 새신자 한 사람에게 이 언약이 확실하도록 도와주는 겁니다. И поэтому неверующему человеку мы помогаем, чтобы он ухватился за этот завет и твердым был в нем. 두 번째입니다. И второе. 그럼 이 언약 안에서요 분명히 이제 뭐가 보이느냐? 비전이 나오게 돼 있습니다. И тогда внутри этого завета мы что увидим? Мы увидим видение. Второе. 정말로 저와 여러분 비전을 바꾸려면은 흐름을 타게 됩니다. Если мы увидим видение, то тогда мы будем следовать течению. 예, 흐름이 보입니다. Мы увидим течение. 좀 못한 말로 진짜 중독한 진정한 마약 중독자는 마약의 이 흐름이 보입니다. Вот если такими выразиться словами, как вот наркоман, он видит течение наркотиков. 눈이 안 보이게 이 마약이라는 부분에 이 흐름이 쫙 보여요. То есть есть такое невидимое глазами течение наркотиков. 그러니까 진짜 복음만 있는 사람은 이 쉽게 말하면 복음의 이 흐름이 쫙 보입니다. А человек, который в благой вести, он видит течение благой вести. 이 속에서 이걸 좀 더 다르게 말하면은 정말 이제 뭐냐 현장이 보인다 이 말이에요. 세계 현장이. И внутри этого он увидит место действия. Это получается место действия такое глобальное, эпохальное. 세계 현장이 보이는데 이 속에서 이제 뭐냐? Место действия мира. 포인트가 탁 나오는 겁니다. И увидит 9 аспектов. 넓이, 높이, 깊이. То есть это широта, глубина, высота. 넓이와 높이와 깊이가 딱 같이 보입니다. Он увидит одновременно высоту, глубину и широту. 상하, 좌우가 보입니다. Увидит вышестоящих, нижестоящих. 이게 실제로 보여야 여러분은 이제 뭐냐니까 흐름을 제대로 탈 수 있는 겁니다. Если он хорошо это видит, он сможет идти в течении. 그러면서요 과거, 오늘, 미래가요 동시에 딱 보여요. Увидит прошлое, настоящее и будущее 그걸 одновременно. 보고 포인트랍니다. То есть вот это и есть 9 аспектов взаимоотношений. 여러분의 과거와 오늘과 미래가 딱 보여요. Увидит свое прошлое, настоящее и будущее. 제 개인이 이 다락방이라는 전도운동회의 흐름 속에서요 하나님 내게 비전을 주셨다. И внутри вот этого движения горницы Господь, внутри этого течения, Господь дал мне увидеть видение. 전 세계 흐름을 딱 봤어요. Я увидел течение всего мира. 그래서 우리 다락방 전도운동의 흐름을 봤어요. Я увидел движение проповедования нашей горницы. 그 속에서 하나님이 내게 보게 하신 게 있다. То есть есть то, что внутри всего этого Бог дал мне увидеть. 좀 더 다른 말로 내가 해야 될 걸 하나님 내게 딱 찾게 하셨어. То есть Бог сделал так, что я увидел, что я должен делать. 그걸 흐름 속에서 하나님 보게 하셨다. То есть внутри этого течения Он дал мне увидеть. 다락방 전도운동의 1세대 목사님들이 계시잖아요. То есть в движении проповедования горницы есть первое поколение пасторов. 그 1세대 목사님의 흐름을 따라 RTS 신학교가 나왔어요. Благодаря вот этому первому течению пасторов встала RTS, семинария. 이 RTS 신학교를 통해서 나를 하나님이 RTS 신학교를 통해서 내가 해야 될 걸 하나님 보게 하셨어요.
И также через вот этот RTS, семинарий, Бог увидел, Бог дал мне понять, что я должен делать. 아, 하나님은 나를 이 RTS를 통해서 다락방 전도운동의 이 흐름을 실제로 현장에 전달하기를 원하시는구나. 이걸 딱 봤어. И я увидела через семинарию, что Бог желает, чтобы вот это движение, проповедование, горница, оно передавалось на местах действия. 이 메시지는 계속 흐르는데 그 메시지가 개인과 교회 현장에 적용이 안 되고 있다 하는 걸 내가 봤어요. И я увидела, что слово-то идет, течение идет, а не применяется лично, индивидуально в церкви на местах действия. 다락방 전체의 메시지가 개인과 교회와 현장에 갭이 크다는 걸 봤어요. KB. KB. 차이가 크다. То есть я увидела, что очень большое как бы расстояние между тем словом, которое провозглашается, и тем, что в данный момент лично в жизни, 이거를 в церкви 하나님이 и 하기를 в местах 원하시는구나. действия. И я поняла, что Бог желает это совместить. 그 저게 이제 비전이 딱 생긴 거죠. И у меня появилось видение. 자, 그래 되니까요. 내게 이게 나오더라고요. 드림입니다. 드림. Появилась мечта. 꿈이지요. Мечта. 하나님이 내게 진짜 원하시는 거 내가 딱 잡았어요. То есть я ухватился за то, что Бог желает через меня. 하나님이 내게 주신 것. Что мне Бог дал? 하나님이 만드신 나. Я сотворенный Богом. 하나님이 내게 있게 하신 현장. Место действия, на которое Бог меня отправил. 이게 복음 안에서 모든 거 이제 재해석. 재해석. То есть это получается, я в благой вести заново все истолковал. 재적용. Посмотрел и применил. 재창조. Новое сотворение увидел Божие в своей 하나님이 жизни. 지게로 착각했어요. 꿈이 나옵니다. То есть появилась мечта. 꿈이 나와야 여러분 이제 24시가 되는 겁니다. Если появилась мечта, значит 24 часа вы будете думать. 그게 여러분의 진짜 꿈입니다. Вот это будет вашим 24 часа, это будет лично вашим. 24시 되는 거. 24 часа. 조금 더 다른 말로 진짜 집중할 수 있는 거. Когда вы действительно сможете сосредоточиться, 집중되는 겁니다. вы станете сосредоточенными. 하나님이 저를 이렇게 쫙 인도하시더라고요. Вы увидите, что Бог вот так меня ведет. 여기서 이제 7 달란트 И вот тут выходит 7 талантов. 나오게 돼 있습니다. 7 талантов. 비전 깨달으면은 9가지 포인트가 나오죠. То есть если вы осознаете видение, тогда выйдет 9 аспектов. 정말 은혜를 깨달으면은 21가지 삶이 나옵니다. Если осознаете завет, у вас получится жизнь в 21 аспекте. 이래 되면은 여러분에게 이제 이미지가 나와요. И тогда у вас появится имидж. 하나님의 말씀, 기도, 전도가 계속 시간표에 따라 성취되게 돼 있어요. То есть имидж, ваш образ, то есть слово, молитва и проповедование будут совершаться постоянно в вашей жизни. 이걸 따라가는 겁니다. Вы начнете следовать в этом 하나님의 направлении. 이미지, 다시 말하면 말씀과 기도와 전도의 시간표를 따라가는 겁니다. То есть ваш имидж будет таковым, что в соответствии с Божьим расписанием вы будете следовать слову, молитве и проповедованию. 이래 되면 여러분요, 20가지 전도 전략이 여러분 현장에 응답으로 와요. И тогда 20 стратегий проповедования это придет как ответ на ваших местах действия. 20가지 전도 전략. 20 стратегий проповедования. 다락방에서 말하는 20가지 전도 전략이 여러분 개인의 삶에 성취가 되기 시작합니다. То есть вот эти 20 стратегий проповедования, которые говорится в горнице, они начнут совершаться в вашей жизни. 스무 가지 전도 전략을 여러분 알고 계시죠?
Вы знаете 20 библейских стратегий проповедования? 5가지 문제와 5가지 해답입니다. То есть это 5 проблем, 5 ответов. 다락방부터 지교회까지. От поместной церкви до, 그러면 그 부분을 вернее, от 뿌리 горницы 내리게 만드는 до 5가지 поместной, 훈련. от горницы до поместной церкви. И чтобы пустить в этом корне, необходимо 5 воспитаний, обучений получить. 그걸 계속 지속하는 5 시스템. То есть это и также 5 систем для постоянства этого 그 5가지 목표, и 5 целей. 20가지 전도 전략이 여러분에게 나오게 됐습니다. То есть вот 20 стратегий проповедования будут в вашей жизни совершаться. 5가지 해답입니다. То есть 5 ответов. 이걸 뿌리 내리게 만드는 훈련입니다. Также обучение для того, чтобы в этом пустить корни. 1차 합숙, 팀 합숙, 70인 미션홈 훈련, 전문교회 지교회 훈련을 받게 됐죠. 합숙 То 훈련. есть существуют такие обучения. То есть это первая ступень обучения, вторая ступень обучения командного служения, третье – это обучение 70, специализированное обучение и обучение проповедования. И поставили также 5 систем для того, чтобы с постоянством могли проходить вот эти обучения. 5 현장 나옵니다. И тогда 5 местодействий выйдет. 5번째입니다. 5. 프랙틱스, 작품이 나오게 됐습니다. Тогда выйдет ваше произведение. 진짜 여러분 개인에게 교회의 현장에 유일한 작품이 여러분에게 나옵니다. В вашей жизни, в вашей церкви вы увидите вот такое уникальное произведение. 다른 사람은 안 되는데 여러분에게는 응답과 증거가 오게 됐습니다. То есть у других не будет получаться, а у вас будут ответы и свидетельства. 이래 되면은요, 진짜 여러분이 기도의 근본 5가지가 정말로 여러분이 누려져요. И тогда вы по-настоящему сможете наслаждаться 5 основами молитвы. 그러니까 이게 전체가 여러분에게 실제로 뭐냐? 기도 속에 있게 되는 겁니다. То есть все это внутри молитвы. 한마디로 말하면 여러분이요, 증인이 되는 겁니다. То есть одним словом вы будете свидетелями. 자, 그래서 5가지, 20가지, 7가지, 9가지, 21가지를 다 합하면은 62가지의 삶이 되는 겁니다. То есть вот эти все аспекты, которые говорил пастор, получается 20 аспектов жизни благовестника, потом 7 аспектов, 9 аспектов и 21 аспект. Вместе все эти цифры, если сложить, будет 62 аспекта жизни благовестника. 그래서 다락방 전도운동의 메시지가 62가지의 삶, CVDIP 이렇게 흘러나온 겁니다. И поэтому вот слово движение Горица, оно идет в таком направлении 62 аспекта и CVDIP. 이런 메시지 흐름을 못하고 CVDIP 62가지 삶 이런 메시지만 들으면은 그 말이 뭔 말인지를 모르는 겁니다. А если вы не идете в течение слова, тогда, когда вы слышите эти слова, 62 аспекта и CVDIP, вы не понимаете, о чем говорится. 이런 전체 메시지 흐름이 러시아에 바르게 흘러야 되거든요. И поэтому вот это общее течение, оно должно протекать и в России. 그 흐름을 전달할 제자들이 시베리아 알테스 제자들이다 이 말이에요. И поэтому те, кто могут передать это обучение, это есть ученики России, РТС. 만약에 지금 제가 하는 이 메시지 흐름을 정말로 러시아의 여러분 교회 현장에 전달할 사람 한 명이 온다면은 정말로 뭐냐 하늘 보좌의 축복이 임하는 겁니다. Если по-настоящему вот это течение, послание вы сможете передавать, то Божье действие будет происходить на ваших местах. 시공간 초월의 역사 일어나요. То есть такое действие Божьего престола, действие, превосходящее пространство и время. 237 날에 빛이 비치는 역사 일어나는 겁니다. Такое действие, когда сможете светить светом в 237 стран. 그래서 저는 이번에 러시아 신학교를 두고 비대면으로 하지만은 제가 이 최고의 축복을 누리고 있다. 저는 그렇게 확신합니다.
И хотя по видео мы сейчас проводим обучение, но я считаю, что я получаю наивысшее благословение. 그래서 전 세계에 이런 RTS를 씌워야 되는 이유가 이런 전도운동의 흐름을 전달할 수 있는 여러분은요, 전초기지가 돼야 되는 겁니다. Поэтому вы должны именно осознать, что вот это движение проповедования, которое должно передаваться по всему миру. 그래서 한 메시지, 한 전략으로 237 나라의 5천 종족의 이 흐름이 전달돼야 되는 거예요. Вот это слово, послание должно передаваться в 237 стран, 5000 племен. 지금까지 많은 목사님들과 선교사님들이 러시아와 시베리아 그 현장을 두고 하나님의 이렇게 인도를 받았다고 저는 확신합니다. И я думаю, что до сих пор многие пастора, служители получали руководство в проповедовании России, Сибири. 그래서 이런 실질적인 전도운동의 메시지 흐름이 러시아 전 현장으로 흘러 들어갈 수 있게 되기를 기도합니다. И я молюсь, чтобы вот это течение движения проповедования, оно протекало и в России. 이래 되면은요, 이 언약 안에서 나는 누구인가 이 답이 나와요. Тогда вы внутри завета обнаружите, кто я такой. 그래야 내가 어디에 있는가 이걸 알게 돼요. И также поймете, где я нахожусь. 사람들의 문제가 뭡니까? В чем проблема людей? 내가 누군지 모르거든요. Потому что они толком не знают, кто они такие. 정말로 나에 대한 정체성이 없거든요. Они не знают свою идентичность. 그러니까 안 행복하잖아요. 그러니까 행복하지 않다고요. И поэтому несчастливы. 내가 누군지 모르는데 어떻게 행복합니까? Потому что не знают, кто я, как они могут быть счастливыми. 그러니까 마약이라도 해야 되죠. И поэтому нужно это разрешать наркотиками. 안 행복하니까. Потому что несчастливы. 그러니까 마약도 하고 도박도 하고 빠지는 거예요. И поэтому то наркотики принимают, то азартными играми занимаются, впадают во что-то. 진짜 내가 누군지 알고 내가 행복한데 내가 쉽게 말하면 마약에 중독될 이유가 있습니까? А если я знаю, кто я счастлив, то у меня будет ли у меня причина впадать в наркотики? 진짜 인물 한 명을 나는 누구인가 답 나오게 만들어야 돼요. Это нужно хотя бы, чтобы один человек обрел ответ, кто я. 두 번째, 그럼 나는 어디에 있는가? И второе, где я нахожусь? 지금도 역사하시는 하나님의 구원 역사 속에 있어야 되잖아요. То есть и сейчас я нахожусь внутри вот этого действия спасения 그러면은 Господи. 나는 어떻게 해야 될 것인가? А что я должен делать? 그러면 나는 무엇을 해야 됩니까? То есть как я должен делать и что я должен делать? 그럼 나는 항상 무엇을 누려야 됩니까? И также с постоянством чем должен наслаждаться? 이래 되면은 사실 끝나는 겁니다. Если вот это будет, это реально все. 이게 여러분 인생 전체 어떻게 보면 마스터 플랜 아닙니까? То есть это можно сказать, вот план всей вашей жизни. 여러분이 만난 진짜 하나님의 예비된 한 사람을 이 속으로 여러분 쉽게 말하면 가도록 도와주는 겁니다. То есть людям, которым вы встречаетесь, вы помогаете, чтобы они могли найти ответ в этом. 이 속으로 제대로 인도받아 가는데 어느 날 중독, 어느 날 문제가 내하고 상관없어지고 내한테 필요 없어지는 겁니다. И тогда однажды у них не будет необходимости впадать в какие-то зависимости, уже не будут иметь к ним отношения. 그래서 진짜 치유는 여러분이 할 수 없어요. Реально исцеление вы дать не можете. 정말로 하나님이 원하시는 흐름 속으로 들어가는데 하나님의 시간표에 하나님이 역사하는 겁니다. Но человек должен войти в то течение, которое Бог желает. Это соответствует с расписанием Божьим, Бог будет делать. 이게 이제 62가지 삶 CVDIP입니다. Это и есть 62 аспекта жизни благовестника CVDIP. 이런 내용을 시베리아 RTS에서 제자들에게 쉽게 말하면 전달해야 되는 겁니다. И вот это содержание ученикам духовной семинарии РТС Сибири нужно передавать. 이 흐름을 전달할 수 있는 제자를 키우는 겁니다. И взращивать учеников, которые смогут передавать это течение. 이 내용을 가지고 있는 진짜 뭐냐? 제자가 그 흐름을 계속 전달하는 겁니다. То есть нашли такие ученики, которые смогут передавать это содержание, это течение. 그러면은
도단성 운동이 지금 여러분 있는 현장에서 일어나는 겁니다. С постоянством. И тогда вот такое движение, как было в Дафаиме, оно будет происходить и на ваших местах действия. 거기에 하나님은 불말과 불병거를 동원하는 겁니다. И вот это то, ради чего Господь посылает войско ангелов небесных. 그거 아닌데 하나님이 역사할 이유가 있습니까? А если это не то, тогда у Бога есть ли причина действовать? 하나님이 아무데나 뭐 주의 천사 천군을 파송하십니까? Просто так Бог будет посылать ангелов небесных? Колесницы. 정말로 하나님이 원하시는 필요한 일을 하는 곳에 하나님 주의 사자를 파송하는 겁니다. В том месте, которое действительно необходимо, которое Бог желает, Он посылает воинство ангелов небесных. 여러분이 정말로 그 속에 있다면은 러시아 시베리아 신학교가 정말 이 속에 있다면은 나머지는 다 끝나는 겁니다. Если духовная семинария России будет находиться в этом, тогда это все. 그러면 결론적으로요. И заключение. 지금 메시지 흐름이 7대 여정으로 흐르잖아요. И сейчас течение слова головной деноминации идет в направлении 7 путешествий. 조금 더 다른 말로 정말로 한 개인이 성삼위 하나님이 나와 함께하는 축복을 누리게 만드는 겁니다. То есть, простыми словами, если сказать, первое, это чтобы человек лично наслаждался триединым Богом. То есть нужно помочь ему в этом. 조금 더 다른 말로 하면 구원의 축복을 누리게 만드는 거죠. То есть, другими словами, сделать так, чтобы он наслаждался благословением спасения. 내게 주어진 신분과 권세를 정말로 누리게 만드는 겁니다. То есть сделать так, чтобы он по-настоящему наслаждался статусом и властью, данным Богом. 자, 그러면 그 다음에 어떤 결과가 오겠습니까? Тогда какой будет результат? 여러분의 신앙의 발판이 든든해지는 겁니다. Тогда он еще больше утвердится в 10 основаниях веры. 그리스도 안에서 여러분의 신앙의 발판이 든든해져요. То есть во Христе вот это основание, оно станет твердым. 하나님의 절대 주권이 믿어지죠. То есть это вера в абсолютный Божий суверенитет. 그 하나님의 절대 주권이 전도운동 중심으로 흐르는 거죠. И вот этот Божий суверенитет, он также распространяется на движение проповедования вашей 하나님의 жизни. 성령께서 실제로 뭐냐? 역사하시는 겁니다. И тогда Дух Святой реально действует в вашей жизни. 그게 성령의 내주, 성령의 인도, 성령의 역사입니다. Это и есть пребывание Святого Духа, водительство действия. 그게 진짜 여러분 개인에게 성삼위 하나님이 나와 함께 하시는 겁니다. То есть это и есть то, что триединый Бог вместе с вами. 성부, 성자, 성령. Бог Отец, Сын, Дух Святой. 성삼위 하나님이 나와 함께. Триединый Бог вместе со мной. 그러면 여러분이 와지는 게 있습니다. 성삼위 하나님이 나와 함께 하시면 그 다음에 와지는 게 있다고요. Если Дух Триединый Господь Бог вместе с вами, есть то, что следует далее. 하나님이 믿어지는데 말씀이 믿어집니다. Я начинаю верить в Бога, верить в Его Слово. 그 다음에는 여러분 자신이 하나님의 자녀라는 것에 대한 여러분 자신에 대한 정체성이 나옵니다. И тогда вы начинаете еще больше осознавать свою идентичность, что вы дети Божьи. 그러면은 여러분이 있는 현장이 선교지가 됩니다. И тогда место действия, в котором вы находитесь, становится местом миссионерства. 거기서 일어날 모든 일은 하나님의 섭리입니다. И тогда все дела, все, что происходит на этих местах действия, это все находится как в Божьих руках, в Божьем провидении. 그리고 실제로 뭐냐? 우리 인생은 시한부 인생. И 우리 реально 한번 살다가 한 번 죽습니다. наша жизнь, она ограничена. Мы какое-то время проживем на этой земле, и мы уйдем. 그리고 분명히 내세가 있습니다. Но, несомненно, есть загробный мир. 그런 우리가 복음 전하는 전도자의 축복이 있다는 것은 최고의 상급입니다. И поэтому жить жизнью благовестника – это наивысшая награда для нас. 신앙의 발판 10가지가 여러분에게 딱 든든하게 뿌려내집니다. Вот это и есть 10 оснований веры. Вы в этом еще больше укрепитесь. 그러면 여러분에게요 5가지 확신이 오게 돼 있어요. И тогда к вам придет 5 уверенностей.
그러면은 여러분 어디에 가도 혼자 살아남을 수 있는 10가지 비밀이 나와요. И тогда выйдут 10 тайн, с которыми вы сможете выжить в любых обстоятельствах. 이때 여러분은 비로소 여러분 지역 개인이 있는 현장의 흐름을 뒤바꿔. И тогда вы сможете менять течение того места, где вы находитесь. 여러분이 가는 곳에, 여러분이 있는 곳에 흐름을 바꾼다는 거예요. То есть то место, куда вы идете, где вы находитесь, вы меняете течение. 정말입니다. Это на самом деле так. 그래서 교회 안에 있는 중직자들이 사업하는 사업 직장 현장의 흐름 뒤바꿔야 돼요. И поэтому должны лидеры простых верующих, находящиеся в церкви, должны менять места, в которые вы выходите. 그러면 여러분이요, 여러분의 부모, 그 다음에 여러분과 함께 같이 인도받는 교회 동력자들, 그 다음에 렘넌트들, 이게 너무 귀중하고 소중하게 보이는 겁니다. И тогда верующие церкви, ваши дети, ремонты, они увидят вот это драгоценное дело ваше. 그러니까 예의를 지키라 이 말이 아닙니다. Здесь не просто соблюдайте мораль. 그러니까 교역자들 가운데 중직자나 담임 목사나 다른 중요한 목사님들을 섬길 줄 모르는 인생은요, 사실 흐름을 못하는 겁니다. Если не можем служить рабам Божьим, 그러니까 렘넌트들이 교회 중직자 귀한 줄 모르고 감사한 줄 모른다. 그건 안 되는 인간입니다. то ничего не получится. То есть ремонт, они действительно должны ценить рабов Божьих, уважать. 그러니까 교역자들 가운데도 중직자한테 인사 안 하는 인간도 있어요. Есть такие люди, которые вот даже к служителям церкви даже не поздороваются. 장로된 지 얼마 안 된 인간이 먼저 장로된 사람을 귀하게 이길지도 몰라요. То есть получается, тот человек, который вперед тебя стал пресвитером, и его не ценят. 그러니까 교회가 인사할 줄도 мо릅니다. То есть в церкви прихожане приходят, даже поздороваться не могут. 초대교회는 모일 때마다 끄안고 울었어요. А верующие Первоапостольской церкви каждый раз, когда собирались, они плакали. 너무 귀중하고 소중해가지고. Потому что встречали друг друга, потому что очень драгоценные. 그러니까 교역자들 가운데도 그런 교역자들이 많아요. И вот очень много таких. 교회 와가 중직자나 성도들한테 인사할 줄 모르는 교역자들 있어요. Есть такие учителя, которые не могут даже поздороваться, придут в церковь и вот с лидерами простых верующих даже не поздороваются. 교회 와가지고 중요한 어른들한테 인사할 줄도 몰라요. И также молодежь не здоровается даже вот с особо важными людьми, которые старше. 절대로 흐름 못 바꿨습니다. Тогда течение не смогут поменять. 흐름을 뒤바꾸는 역사 일어날 줄 믿습니다. Я верю в то, что произойдет действие изменения течения. 그러면 여러분에게 CVDIP 62가지가요. 여러분에게 다 쉽게 말하면 잡히게 돼 있다는 거예요. И тогда вы ухватитесь крепко за CVD-IP, за 62 аспекта жизни благовестника. 마지막으로 И последнее. 하나님의 나라입니다. Божье Царство. 이게 7대 여정입니다. Вот это и есть 7 путешествий. 그래서 제가 오늘 짧은 시간에 다락방 30년 메시지를 거의 정리한 겁니다. Вот сейчас за это короткое время я вам упорядочил все слово, которое провозглашалось в 19 городах в течение 30 лет. 자, 이거를 이제 러시아 시베리아 신학교에서 한 명 한 명에게 적용이 되고 시간표 따라 인도받아 갈 수 있도록 도우는 일들이 계속 일어나야 됩니다. И вот должно происходить такое действие, чтобы это применялось в духовной семинарии и также оказывало помощь это послание. 그래서 본부 전체 흐름을 쉽게 말하면 이제 러시아의 개인과 교회의 이 흐름을 이제 전달하는 일이 있나야 됩니다. И должно происходить такое, что вот это общее течение деноминаций передавалось и в духовной семинарии Сибири, лично в человеке, в церквях. 그래서 이번 러시아 시베리아 신학교에 이 줌으로나마 이렇게 만나게 된 일을 통해서
제가 여러분을 두고 계속 기도하겠습니다. И благодаря тому, что через Zoom я вот так встретился с вами, с Артей из Сибири, я дальше буду продолжать постоянно молиться за вас. 또 뭐 기회가 된다면은 하나님이 여러분에게 직접 가서 또 볼 수 있는 그런 기회가 오겠죠. Я верю, что Бог даст шанс, что я смогу приехать и увидеть вас. 하여튼 줌으로나마 여러분들 이렇게 뵙게 돼서 반가웠습니다. Я очень рад, что встретился с вами через Zoom. 기도하고 마치겠습니다. Давайте помолимся и завершим. 하나님 감사합니다. Господь, я благодарю Тебя. 이 성경적 전도운동의 다락방 전도운동의 흐름이 우리 RTS를 통해서 러시아 전역에 전달되는 역사 일어나게 하옵소서. Господь, благослови, чтобы движение проповедования библейское, движение проповедования горницы через РТС передавалось по всей России. 개인, 교회, 현장에 새로운 역사 일어나게 하옵소서. Благослови, чтобы новое Твое Божие действие происходило лично, в одном человеке, в церкви, на местах действия. 이 일을 위해 헌신하는 우리 이사장님, 학장님, 모든 교수진에게도 성령으로 역사하여 주옵소서. Господь, и благослови всех ответственных пасторов, благослови деканов, чтобы ради этого дела было руководство Святого Духа во всем. 줌으로 훈련받는 우리 모든 RTS 학생들에게 하나님의 성령께서 특별하게 역사하여 주옵소서. И во всех студентах, которые обучаются по Zoom, действуя особенно Святым Духом. 예수님의 이름으로 기도하옵나이다. Во имя Иисуса Христа молимся. 아멘. Аминь. 수고하셨습니다.